Якість загартована часом. Больной российский убийца Путин опять воюет с больницами. Зеленский выходит со срочным заявлением перед Давосом. Лавров обезумел и врывается с новыми старыми угрозами. А Трамп сливает частные переписки и рисует флаги ша везде, где только можно и нельзя тоже. Вот такая геополитическая чехарда, в которой попробуем разобраться здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Услова. А это Киевский институт сердца, место, где жизнь каждого пациента на волоске от смерти, место, где украинские врачи в темноте и холоде круглосуточно спасают жизни людей. Из-за очередного вражеского удара имени Путина Киевский институт сердца остался полностью обесточенным и погрузился во тьму. Кадры того, как посреди ночи, очередной тяжелой ночи для украинцев, выглядела больница и пациенты, украинский кардиохирург, директор института сердца Борис Тодуров предоставил нашим коллегам и друзьям холдинга «Гордон Медиа». Институт ночью работал только на генераторах и на собственных запасах воды. Украинский кардиохирург сообщил, что без света учреждения осталось сильный мороз. Тадуров показал реанимацию, где лежат пациенты в тяжелом состоянии, подключенные к аппаратам. Так, наш институт. 20 тысяч. Минус 15 на улице. Блокаут тотальный. Три часа ночи. Иду на работу. Иду на работу. 20 січня, 3 година ночі. Реанімація. Важкі пацієнти. Тут пацієнт на якому. Тотальний блокаут що працюємо на генераторах, так виглядає блокаут 20 січня. Пацієнт після операції. Інфозомати працюють, монітор працює. И мороз за геноцидник Путин используют холод как оружие с маниакальной изощренностью и удовлетворением. Тактика врага необъяснима больше ничем, как больным желанием продолжать кровавую войну, уничтожая целый народ на глазах всего мира в центре Европы. Говорит нам в эксклюзивном интервью наша коллега, ведущая, журналистка, а, собственно, главный редактор интернет-издания Гордон Алиса Басман. Также мы с Олесей поражаемся тому, как фактически не дорабатывают при такого масштаба преступлениях наши партнеры, которые по планам Путина так-то следующие у него на очереди. Он рассчитывает, что у него получится совершить геноцид по отношению к Украине. То есть выморозить, заморозить в буквальном, в прямом смысле слова, всех жителей Украины. И вы видите, он получает от этого какое-то маньячное звериное удовольствие. Конечно, ситуация потрясающая, но ну, потрясающая своим цинизмом, своим размахом и тем, что на нее до сих пор нет реакции, у, ну такой, как, которая должна быть у цивилизованного западного мира. Ир, 21 век. Вот на глазах у всех в прямом эфире происходит этот ужас. То есть э, один сошедший с ума диктатор, одна страна просто уничтожает всеми возможными способами другую страну. Мне в 4.30 утра Борис Михайлович Тадуров прислал сообщение, когда я его открыла, ну, знаете, вот честно, ну, такая дрожь внутри. Он приехал на работу. Он снимает это, а это, друзья, это институт сердца. Вы понимаете, что там лежат люди после сложнейших операций, они все на аппаратах, что там постоянно круглосуточно кого-то спасают, взрослых, детей, только что родившихся, недоношенных детей. То есть для них любой перебой в электроэнергии, когда они на специальном оборудовании лежат, это равносильно смерти. Поэтому просто поразительно, что Украина успела получить ракеты для систем ПВО лишь за сутки до атаки, которая к тому же стоила нам 80 миллионов евро. Во время удара сегодня Россия применила значительное количество баллистических и крылатых ракет, а также более 300 ударных дронов. Отреагировал на очередной теракт Путина президент Украины Владимир Зеленский. По его словам, под ударами оказались в частности Киев, Киевская область, Винницкая, Непровская, Одесская область, Запорожье, Полтавская, Сумская. Наиболее сложная ситуация пока в Киеве, значительно количество жилых домов без отопления. Важно, чтобы мир об этом не молчал, говорит Зеленский. Россия не может быть на равных с другими странами мира, пока настроена только на убийство и издевательство над людьми, подчеркнул президент и сказал, что силы противовоздушной обороны отработали по существенному количеству российских целей. За сутки до этого удара мы, наконец, получили необходимые ракеты, и это существенно помогло. Каждый пакет поддержки имеет значение. Ракеты для Патриот, для Насамсов, для других систем ПВО критически необходимы, отметил Зеленский. В російському ударі була значна кількість балістики та крилатих ракет ще більш ніж 300 ударних дронів. Наші сили протиповітряної оборони відпрацювали по суттєвій кількості цілей. За добу до цього удару ми нарешті отримали необхідні ракети, і це суттєво допомогло. Кожен пакет підтримки має значення: ракети для петріотів, для НАСАМСів, для інших систем ППО критично необхідні. Пряме завдання всієї нашої дипломатичної системи. працювати, щоб в Україні було достатньо засобів ППО. І партнери мають не підводити із цим ракети для ППО. Це реальний захист життя людей. Реально никогда не подводят украинские энергетики, настоящие герои. Они вернули свет для 162 тысяч домов после обстрелов. В результате новой ночной атаки по энергообъектам столицы без электроснабжения по состоянию на утро 20 января оставались более 335 тысяч киевлян. На сегодня электричество уже восстановили в 162 тысячах домов. Еще 173 тысяч семей временно без света отчитались в ДТЭК. Работаем непрерывно, чтобы заживить критическую инфраструктуру и вернуть свет дома киевлян. В ДТЭК также на Помнили, что в столице продолжаются экстренные отключения. Графики не действуют. И поблагодарили за поддержку. А мы благодарим наших энергетиков за весь титанический труд. Циркон, Искандер и не только. А вот чем россияне били по Украине этой ночью, отчитались а воздушные силы ВСУ. В частности, в ночь на 20 января противник атаковал Украину противокорабельной ракетой Циркон, запустив ее из временно оккупированного Крыма. 18-ю баллистическими ракетами Искандер МС-300 из Брянской и Ростовской областей. Также Россия била 15-ю крылатыми ракетами ХАС. 1 и 339 ударными беспилотниками типа «Шахет», «Гербера» и Талмас, и дронами других типов с различных направлений. Силам обороны Украины, спасибо им, удалось обезвредить 342 дрона и ракеты, которыми РФ атаковала Украину ночью. Зафиксировано попадание 5 ракет и 24 ударных беспилотников на 11 локациях, а также падение сбитых обломки на 12. Примененная Россией против Украины ракета «Циркон» летела в Винницкую область по объекту критической инфраструктуры, сообщил Юрий Игнат, начальник управления коммуникации команды воздушных сил игнат добавил что враг без устали пытается бить по объектам энергетики напомнил что циркон это противокорабельная ракета которая летит по баллистической траектории мы уже такие ракеты раньше сбивали чтобы сбивать такие ракеты нужно иметь соответствующие средства в нужное время в нужном месте акцентировал игнат в то же время наталья заболотная начальница винницкой областной военной администрации ранее сообщила что в результате ночной вражеской атаки произошло попадание в объект критической Инфраструктуры, к счастью, обошлось без пострадавших. Все соответствующие службы были задействованы на месте происшествия. РФ уже в третий раз за полгода ударила цирконом своим редким и достаточно угрожающим оружием, которым пока лишь изредка атакует Украину, делает это из временно оккупированного Крыма. Предыдущие две ракеты циркон Россия запустила по суммах 14 ноября и 21 августа 2025 года. Осенью ИО городского главы Сум Артем Кабзар сообщал, что циркон попал по окрестностям города в дорожное покрытие. Тогда в воздушных силах подтвердили, что сбить ее не удалось. А представитель воздушных сил Юрий Игнат предположил, что россияне испытывают ракету прямо в боевых условиях. А вот запуск циркона, который Россия осуществила 21 августа 2025 года также по суммах, по данным украинских военных, успеха не имел. До этих случаев россияне несколько раз безуспешно пытались бить цирконами по Киеву. По официальным утверждениям российских разработчиков, циркон является противокорабельной гиперзвуковой крылатой ракетой. Это один из самых новых типов ракет в арсенале РФ. Официально цирконы приняли на вооружение в январе 2023 года. Многие характеристики ракеты 3М22 циркон Россия до сих пор не раскрывает. Другие были заявлены, как традиционно, конечно же, аналогов нет. Утверждалось, что, мол, ракеты имеет скорость до 9 махов, гиперзвуковой барьер, когда число маха равно 5 или выше, дальность до 1000 километров, может поражать как корабли противника, так и наземные цели, а главное, благодаря гиперзвуковым свойствам, такую ракету якобы не может перехватить ни одна из существующих систем ПВО мира. Война России против Украины продемонстрировала, что из этих утверждений близко к действительности, а что просто ложь российской военной пропаганды. После того, как в начале 2024 года украинским силам ПВО удалось перехватить несколько цирконов, летевших по Киеву, стало очевидно, западные системы ПВО вполне могут сбивать такие ракеты. Гиперзвуковая скорость – вот главная опасность цирконов, однако она не достигает заявленных Кремлем 9 махов по данным Defense Express. Но циркон действительно является сверхсложной ракетой для перехвата благодаря высокой скорости на конечном этапе. Существует несколько платформ запуска циркона, большинство из которых используют универсальное пусковое устройство 3С-14. Это такая вертикальная пусковая установка, которая изначально предназначена назначена для запуска ракет с кораблей. Эксперт Defense экспресс Иван Киричевский в интервью «Нью-Войс» объяснял, что в 2024 году украинским бойцам ПВО удалось сделать технически невозможную вещь и сбить циркон, летевший по Киеву. По его словам, сбить циркон существенно более сложно, чем даже кинжал. В то же время каждый случай сбитого циркона – это огромный успех для Украины. Часть же ракет, кстати, которые россияне применили в сегодняшнем ударе по Украине, они произвели уже в этом году, заявил президент Украины Владимир Зеленский по результатам специального энергетического Селектора. Командующий воздушными силами ВСУ доложил о применении наших систем ПВО для сбивания российских ракет и о первых фактах обновленной тактики врага. Поручил Зеленский военным немедленно связаться с партнерами, прежде всего со штатами и информировать их подробно об изменении российской тактики направления атаки на поражение объектов энергетики, отметил глава государства. Он подчеркнул, что будет продолжаться работа по запросам на ракеты для систем ПВО. Время имеет значение по каждому запросу по каждому элементу поставки министр внутренних дел Украины доложил о ликвидации пожаров на пораженных объектах, а также о резервных объемах оборудования для столицы, по имеющейся информации, по крайней мере часть ракет, которые россияне применили в этом ударе, они произвели уже в этом году, а это еще раз говорит о том, как важно, чтобы санкции мира против России и блокирование поставок критических компонентов реально работали, отметил Зеленский. При этом позже сегодня во время общения с журналистами Зеленский заявил, что у Украины не стало меньше ракет. ПВО, но вот у РФ стало больше ракет во время атак, российская армия нарастила использование баллистических ракет и получает компоненты для их производства, в частности от частного сектора в партнерских для РФ странах. Россия также значительно увеличила количество шахедов, однако Украина в ответ нарастила перехватчики и мобильные огневые группы, что позволяет постепенно находить эффективные решения против этой угрозы. То есть мы находим инструменты, мы поборем в конце концов шахеды. Что касается баллистики, сказал Зеленский, пока ключ только в руках Соединенных Штатов штатов Америки. После массированной ночной атаки России тысячи домов в Киеве остались без отопления при морозе минус 15 градусов. Союзники Украины должны усилить энергетическую помощь и больше давить на Москву. Жестко обратился к нашим партнерам министр иностранных дел Украины Андрей Сибига. По словам Сибиги, удары были нанесены также по Виннице, Днепру, Одессе, Запорожью, Полтаве, Сумах и других регионах, что повлекло и жертвы среди гражданского населения и значительные повреждения энергетической инфраструктуры. Военный преступник Путин продолжает вести геноцидную войну против женщин, детей и людей старшего возраста, добавил министр. Безумные удары Путина этим утром. Тревожный звонок для сотен лидеров, которые собрались в Давосе. Призвал себе союзников к безотлагательной поддержке Украины и мощному давлению на Кремль. Стойкость украинского народа не может служить оправданием для продолжения этой войны. Она должна закончиться как можно скорее. Варварский удар Путина сегодня утром. Это тревожный сигнал для мировых лидеров, собравшихся в Давосе. Поддержка украинского народа крайне необходима. В Европе не будет мира без прочного мира для Украины. Мир может быть достигнут только силой. Нам срочно необходима дополнительная энергетическая помощь, противовоздушная оборона и перехватчики, а также санкционное давление на Москву. Бить по тылу врага и уничтожать по 50 тысяч россиян в месяц. Новый министр обороны Украины очертил ключевые задачи для теперь возглавляемого им ведомства на текущий год. Они нравятся нам и, как видим, совсем не по душе придутся российским убийцам. Президент поставил четкую задачу. Построить систему, способную остановить врага в небе, продвижение на Земле, усилить асимметричные и киберудары по врагу и его экономике сделать цену войны для России такой, которую она не сможет потянуть. Тем самым принудить к миру силой. Дипломаты занимаются собственным треком, но параллельно мы должны делать свое. Есть ключевые этапы, которые приведут к этому. Первый. Перестройка менеджмента. Мы хотим изменить парадигму, что Минобороны – это только закупки и обеспечение. Это работа гражданского надзора и координации. Нам нужен верный диалог, правильная синхронизация. Вторая стратегическая цель – убивать 50 тысяч россиян в месяц. В прошлом месяце убили 35 тысяч. Все эти потери верифицированы на видео. Если достигнем показателя в 50 тысяч, увидим, что будет с врагом. Они воспринимают людей как ресурс, проблемы с которым уже очевидны. Я выбираю Украину, а не экономический форум. Самым главным приоритетом сейчас является вопрос энергетики в Украине после российской атаки. Так президент Украины Владимир Зеленский ответил на вопрос журналистов о том, планирует ли он посетить экономический форум в Давосе. Это сейчас самый главный приоритет. Безусловно, в данном случае я выбираю Украину, а не экономический форум. Но все может измениться каждую минуту, потому что для меня очень важно и для украинцев закончить эту войну, отметил Зеленский. Но подчеркнул, все может меняться. И добавил, что готов будет посетить Давос в случае, если будут готовы все документы В в же час він також готов буде поїхати туди, якщо буде рішення по ПВО або енергетичним пакетам. Але все може змінитися в кожну хвилину, тому що для мене і для українців дуже важливо закінчити цю війну. І план процвітання і гарантії безпеки дуже важливі. Я вдячний американо-українським командам, що вони працювали разом. Залишається остання миля, щоб завершити ці документи. Але поки що в мене є виклик в Україні, і для мене дуже важливо зараз скоординувати всі служби. Хоча сигнали команди з Давосу йдуть, що майже закінчили документ про відновлення України. Подивимося, поки що я на місці. Ранее корреспондент Аксиос Бара Кравица ссылкой на украинского чиновника сообщил, что Зеленский пока остается в Киеве после массированных российских ударов и на данный момент не едет в Давос. Равид также добавил, что президент Украины может отправиться в Давос, если у него состоится двусторонняя встреча с Трампом для подписания сделки об экономическом процветании. Тем временем президент США Дональд Трамп направил украинскому лидеру Владимиру Зеленскому приглашение присоединиться к свету мира, пишет Financial Times со ссылкой на свои источники. Однако Украина пока не спешит соглашаться на предложение, поскольку среди приглашений в этот же совет есть, напомню, российский диктатор Владимир Путин и белорусский самопровозглашенный президент Александр Лукашенко. Прежде чем принять приглашение, Зеленский хочет понять, как будет работать совет и намерен ли Трамп сделать его независимым или заменить совет, который в настоящее время обсуждается американскими и украинскими переговорщиками в рамках мирного плана по прекращению войны с Россией, пишет издание. Сам Зеленский сегодня подтвердил приглашение Украины в Совет мира от Трампа и также отметил, что ему пока очень сложно представить, что логично, как мы с Россией можем быть вместе, в том или ином совете. РФ наш враг, Беларусь их союзник. И это не касается этого совета мира, просто Россия ⁇ это совет войны, и Беларусь вместе с ними, подчеркнул украинский гарант. А лучше бы не в непонятный совет иллюзорного мира звал, а на двустороннюю встречу пригласил. Но по всей видимости пока что такой встрече Зеленского и Трампа не предвидится. Ситуация вокруг Гренландии перевернула ход Всемирного экономического форума в Давосе, оттеснив Украину на второй план. Как пишет политиков, многие ожидали, что этот саммит будет посвящен Украине, а Россия будет представлена как главный противник противники Европейского Союза. Вместо этого разговоры ведутся об опасности, исходящей от Соединенных Штатов. Украинские чиновники изо всех сил пытаются удержать внимание делегатов, в то время как европейские лидеры поглощены развалом трансатлантических связей, отмечает издание. Встреча между Дональдом Трампом и президентом Украины Владимиром Зеленским, которая должна была стать геополитическим центром конференции в этом году, до сих пор не назначена. При этом, по словам эксперта по внешней политике от Республиканской партии, Зеленский очень хочет личной встречи, а нежелание ее проводить исходит, мол, от Белого дома. Зеленский всегда готов встретиться с Трампом, поскольку считает, что выгоды перевешивают издержки и что если он сам с ним не общается, это делают другие. Да и черт с ней с этой встречи. Значит, сейчас она не сильно нужна и важна. Призывает не бежать в аптеку за валерьянкой политехнолог Тарас Загородний. Главное – наносить асимметричные удары по территории врага и наращивать обороты производства собственного оружия. Нет никаких мирных переговоров, успокойтесь, их уже давно нет. И Трамп не видит смысла встречаться, потому что он не будет победителем. Потому что вся эта история, которую придумали Витков с Дмитриевым, была сразу же обречена. Это была конкретно их инициатива. Путин не собирался идти ни на какие уступки. Зеленский и так часто встречается с Трампом, несмотря на то, что Трамп говорит, что у Зеленского нет карт. Если же нет карт, то зачем же ты встречаешься? Так не бывает. В Украине продолжается работа. Очень тяжелая работа. Тысяч людей, которым мы должны быть благодарны за то, что они это делают. Потому что Украина перехватила стратегическую инициативу над Россией, когда начали топить российские танкеры вместе с американцами и начали захватывать российские танкеры. Это и есть смерть России как государства. Тем временем человек Путина в Давосе попытается сорвать соглашение по безопасности для Украины, предупреждает Евроньюз. Один из главных переговорщиков Кремля и доверенное лицо российского диктатора Владимира Путина Кирюша Дмитриев на этой неделе планирует сойти с представителями команды президента США Дональда Трампа в Давосе. Это может поставить под сомнение ожидаемые договоренности между Вашингтоном и Киевом по гарантиям безопасности, пишет издание. Ожидается, что Трамп в среду лично посетит форум в Давосе, выступит со специальной речью. В Давос должен приехать спецпредставитель президента США Стив Уитков в составе значительной американской делегации которая станет крупнейшей за всю историю участия США в мероприятии. Среди ее участников будут госсекретарь Шамарку Рубио и зять Трампа инвестор Джаред Кушнер. Неожиданное сообщение о присутствии в Давосе представителя Путина поставило под сомнение планы Украины и Европы. Источники Euronews не исключают, что Москва пытается сорвать это соглашение, появившись первой на саммите. Ситуация осложняется тем, что еще в марте 2022 года Всемирный экономический форум прекратил официальные контакты с российскими структурами и отказался приглашать российских чиновников и бизнесменов на ежегодные встречи. Встречи. Хотя Белый дом официально отрицает наличие запланированных двусторонних встреч, присутствие Ауиткова и Кушнера, которые ведут переговоры между Москвой и Киевом, усилило мысли о подписании соглашения между Трампом и Зеленским в Давосе, пишет издание. По информации Евроньюз, Дмитриев планирует свои встречи с Витковом и Кушнером во время своего пребывания в Давосе. Трамп вообще немного не тем занят перед Давосом и в целом обостряя ситуацию вокруг Гренландии, и этим успешно пользуются Россия и Китай. Лучше бы Трамп подумал, что он готов показать миру и избирателям за уже на секундочку целый год с момента его инаугурации 20 января 2025 года. Ну, кроме роликов штучного интеллекта, где он либо обкакивает самолеты своих же сограждан, либо занимается флаговтыками возле Гренландии. А пора думать не только о своем мировом статусе, который уже теряется, но и о выборах, которые в шане за горами. Размышляем мы об эффективности деятельности Трампа с политологом Игорем Чаленко. Трампу объективно не о чем отчитываться. И его завершение российско-украинской войны за 24 часа растянулось на год и конца края этому нет. Если еще в прошлом месяце я реально видел перспективы решения вопросов в феврале, и действительно такое окно возможностей было, то сейчас из-за отсутствия достаточного давления на Кремль, создания абсолютно идиотских, как по мне, информприводов, как эта ситуация с Гренландией, а с другой картинкой, где американским флагом обозначены на карте Венесуэла, еще и Канада. Это же посягательство идет дальше. Все прекрасно понимают, что на этом Трамп не останавливается. Он подкручивает этот уровень абсурда. Я думаю, что он будет крутить эту тему как минимум до Мюнхенской конференции по безопасности. А что он может отчитаться? Что он завершил более 8 войн? Далее, вероятно, будет более 80 войн. Действительно, это уже полный абсурд. И Россия за трамповские странные порывы вокруг Гренландии ухватывается не на шутку, как за спасательный круг. Крым не менее важен для безопасности РФ, чем Гренландия для безопасности США. Пытается убого Бога оправдать тут как тут незаконную 12-летнюю аннексию нашего полуострова министр иностранных дел РФ Сергей Лавров. При этом жители Крыма, врет он, обозначили свою позицию на референдуме в рамках права на самоопределение псевдо-фейкового референдума под дулами автоматов с нарисованными лживыми результатами. Забыл озвучить все характеристики этого плебисцита Лавруша. Комментируя ситуацию с Гренландией, Лавров также заявил, что на мировой арене сейчас идет игра. Кто сильнее, тот и прав. При этом он заявил, что если на Западе хотят говорить между собой по понятиям, это их право. А вот Россиюшка будет говорить на основе принципов равноправия. Очень смешно. При этом Лавров почему-то осудил операцию США в Венесуэле, отметив, что это вот было грубым вооруженным вторжением с десятками убитых и раненых. Также Лавров уже в открытую вновь пригрозил войной НАТО, заявив, что это альянс, мол, серьезно готовится к войне с Россией, а Украина в очень плохой ситуации. Лавров что цель нанести России стратегическое поражение сохраняется в головах и планах европейских лидеров. Фон Лейн, Мерс, Стармер, Макрон, Рюте, они всерьез готовятся к войне против России, этого не скрывают, решил глава российского МИД. Комментируя мирный план по Украине, Лавров заявил, что в РФ надеются на сохранение всех договоренностей, достигнутых она даже опять на встрече Трампа и Путина на Аляске. Хотя мы видим, как истерично Европа и Зеленский пытаются забить шаг с этой позиции, сказал Лавров. И заявил, что Украина якобы находится в очень плохой ситуации и на линии фронта и в политическом плане. И Москва, конечно же, не может позволить Западу перевооружить ВСУ. Лавров подчеркнул, что подобная ситуация была бы непозволительной Русской, так как Украина рассматривается как инструмент безрассудных западноевропейских политиков. Стараются единство осян подорвать. То есть вместо общеконтинентальной равноправной структуры, за формирование которой мы выступаем, где интересы всех будут сбалансированы. Они хотят этим огромным, самым богатым континентом, самым населенным континентом руководить из Евроатлантического центра. Такой план, по крайней мере, был вот до недавнего времени. Повторю, НАТО в глубочайшем кризисе, Евросоюз в глубочайшем кризисе, ОБСЕ дышит на ладан. Так что я думаю, что все эти замыслы обречены на провал. Те, кто подальновиднее, Пускай подключаются к нашим усилиям вместе с белорусскими друзьями. А мы в курсе. Это уже род Путина Дима Песков высказался о переговорах США, ЕС и Киева по Украине. России важно продолжать получать информацию о содержании дискуссий между США, Евросоюзом и Киевом по урегулированию украинского конфликта. заявил Песков, при этом признав, что они не совсем в курсе того, о чем же там идет речь. Но мы в курсе того, говорить чего хотим сами. Вы знаете, что идут постоянные контакты украинцев с европейцами. Там обсуждаются вопросы, связанные с гарантией безопасности, с экономическим восстановлением и так далее и тому подобное. Мы не совсем в курсе того, о чем там ведется речь, но мы в курсе того, что мы хотим мы сами. И это хорошо известно и американцам, и украинцам. Поэтому здесь важно нам продолжить получать информацию о содержании тех дискуссий, которые ведутся между американцами и европейцами, между европейцами и украинцами. Тем временем вредный ребеночек Дональд Трамп развлекается как может, как хочет и как даже невозможно представить, с учетом хоть каких-то дипломатических и политических норм. Трамп слил переписку с Макроном и пригрозил ему. В частности, Макрон в этом общении сообщил, что готов организовать встречи с представителями Украины, России, Дании, Сирии в Париже после форума в Давосе. Мой друг, мы полностью совпадаем по Сирии, мы можем сделать большие вещи по Ирану. Я не понимаю, что ты делаешь по Гренландии. Давай попробуем построить великие вещи. Я могу организовать встречу G7 после Давоса в Париже в четверг днем. Я могу пригласить украинцев, датчан, сирийцев и россиян на полях встречи. Давай поужинаем вместе в Париже в четверг, перед тем, как ты вернешься в США, написал Макрон. Отвечая на вопрос о нежелании Макрона присоединяться к Совету мира по газе, Трамп в то же время пригрозил вести пошлины на вино. Я веду тарифы в 200% на его вино и шампанское, и он присоединится. Но он не обязан, добавил президент США. Также Трамп поблагодарил генсека НАТО Марка Рюте за личное сообщение, в котором тот отметил его миротворческую деятельность. В нем Рюте указал, что в своем выступлении на форуме в Давосе он намерен подчеркнуть роль президента США в процессах, связанных с газой Украины. Господин президент, дорогой Дональд, то, чего вы сегодня добились в Сирии, невероятно. Я использую свои медийные выступления в Давосе, чтобы подчеркнуть вашу работу там, в Газе, в Украине. Я нацелен на то, чтобы найти путь вперед по вопросу Гренландии. С нетерпением жду встречи с вами. С уважением, Марк, написал Рютте. Стоит отметить, что вообще-то публикация частной переписки считается в дипломатии недопустимой. Также Трамп продолжает развлекаться в своих соцсетях. Он опубликовал фото со встречи с европейскими лидерами, где Канада, Гренландия, Венесуэла, уже все эти страны обозначены как США. На другой картинке он устанавливает флаг США в Гренландии, которая обозначена американской территорией с 2026 года. Американский президент подчеркнул, что Соединенные Штаты Америки являются самой мощной страной в мире. Мы являемся единственной силой, которая может обеспечить мир во всем мире. И это достигается, просто говоря, благодаря силе. Такой странный способ Трамп анонсирует встречу в Давосе по поводу Гренландии и свои, по всей видимости, реальные и вовсе не травоядные планы. В то же время Трамп посоветовал Европе сосредоточиться на российско-украинской войне, а не на Гренландии. А лучше бы он Посоветовал это себе, ведь за 365 дней на посту с момента инаугурации как-то закончить войну в Украине за 24 часа у него так и не вышло. Ставьте перед собой цели, достаточно большие, чтобы они вдохновляли вас, но при этом достаточно реалистичные, чтобы вы могли их достичь. Джим Рон. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Приходите к нам завтра. Пока подписывайтесь на YouTube 24-го, на мой YouTube Узлова Токс. Оставляйте свои лайки и комментарии. Берегите себя. Увидимся и победим.